Где я? Стоп. Похоже, я в скине Маоя. Тут есть разные предметы. Но только почему я здесь один? Показалось. Меч. Ладно. Если тут есть что-нибудь интересное. Интересное есть? Хорошо. Чё это? Пианино. Прикольно. Надо будет телепортироваться в другую вселенную. За Шоуденом и прибить его.
Похоже, в другой вселенной. Это вселенная закулисья. Если тут текст будет, то мне хана. Что это было нафиг? Что это за геймпас? Running. Похоже, я тут совсем один. Как громко! Ну ты тупорылая жопа. Ну нет, уж я в другую вселенную.